Здравствуйте, дорогие любимые мои подписчики, а также гости канала. Спасибо Катерине с Ютуба, девочкам с Дзена, которые поддерживают комментариями, ставят лайки. Спасибо вам всем большое за то, что вы поддерживаете. Так, что ты хочешь сказать? За то, что вы поддерживаете мой канал. Карта вышла интересная, она говорит о каком-то новом шансе, который может быть предоставлен, может быть, моему каналу, да. Ну, хорошо, если так. Давайте посмотрим моим каналом. Давайте посмотрим, что стучит в вашу дверь. Деньги могут быть, да? Так, ладно. Давайте будем по королевам. На 4 королевы я рассматриваю расклад. Итак, мы ищем наших королев. Выбирайте королев как хотите, по стихиям или же по вот тому, что я сейчас скажу, в каких энергиях каждая королева находится. Как хотите, так и выбирайте. Вот королева водной стихии первая вышла. Она, может быть, сейчас находится в состоянии потерь. Потерь чего-то, да? То есть, ну, такое грустное, может быть, где-то состояние, что-то разбито, что-то не получается в ее жизни. А внутри, ну, как бы за ее спиной, карта говорит о том, что скоро у тебя будет новый путь, новый этап в твоей жизни. Не печалься. Здесь карта младшая, а это старший аркан, который уже говорит о том, что впереди ждет какой-то новый уровень в жизни этой королевы, да? Может быть, она уже это чувствует, что какие-то перемены ведут ее в какой-то новый мир, новое направление. Откроются новые дороги, и она не будет бояться, с легкостью будет переходить все препятствия на своем пути. Возможно, ей нужно просто представить, что она такая легкая, и вот эти вот горести, они уйдут. Они просто уйдут. Энергия более светлая перевесит все вот эти негативы, которые, может быть, где-то есть. Следующая дама – это дама огненной стихии. Почему-то у нее разбито сердце. Она, может быть, переживает. Может, из-за того, что с кем-то была ссора, из-за того, что кто-то далеко, из-за расстояний также, может быть, из-за отдалений каких-то. Но у нее пока вот так. Пока разбито сердце. Следующая королева воздушной стихии. Она воздерживается от каких-то праздников сейчас, да, может быть, у нее такой период, не хочет никаких праздников. Ой, я ее не взяла. Так. Просто решила жить умеренно, да, решила жить без перекосов, держит себя в каких-то рамках. Ну, не могу сказать, что это хорошая очень энергетика, но в целом нужно делать то, что тебе нравится, и тогда все будет хорошо. Карта у дамы земной стихии замечательные. Они говорят об обновлении, может быть, даже в любви. И это карта встречи, может быть, не всегда как бы, ну, с кармическим, да, где-то человек, может быть, обновление связи. Очень тянет с каким-то человеком вас к какому-то человеку. Может быть, он может исцелить вашу душу. Может быть, вот вы с ним себя очень хорошо чувствуете. Да? То есть здесь есть какая-то такая связь. Если вы такую еще нет у вас такой связи, она, скорее всего, будет и не за горами, потому что здесь карта мага. Маг это может быть и как раз вот по древнему трактату брался за сигнификатора. Понимаете? То есть вот я поэтому так трактую. Может, врач, конечно, профессия такая, ну, не обязательно, ну, вот
Так, давайте дальше. Итак, что стучит в дверь королеве водной стихии? Спросим ответ на вопрос. Так, мы сюда пока положим ответ, а посмотрим сейчас. Интересно, да, выходила эта карта, и она говорит о новом шансе. Не грустите, вас ждет какой-то новый шанс в вашей жизни. Может быть, это связано с королем земной стихии где-то, с королем, который имеет финансы. Но здесь даже, может быть, ему больше нужно сделать какой-то выбор в своей жизни для того, чтобы этот шанс у вас потом был. То есть ему, может быть, нужно что-то сделать. Этот мужчина может быть как имеющий финансы, предпринимателем, это может быть любой человек, который земной стихии. Ну, давайте посмотрим ответ. Что стучит в жизнь королевы водной стихии? Смотрите, интересно, как выходит. Ваше одиночество разрушается. Хотите вы этого или не хотите. Кто был один, идут перемены в вашей жизни. Новое начало в страстной любви, в страстных отношениях, в том, когда вы расцветете опять. И даже если как бы вы не хотите никого, вы расцветете опять благодаря тому, что приходит весна и цветы распускаются. Это тоже такое может быть. Но одиночество, карты показывают, разрушается в вашей жизни. Оно уходит, просто уходит. Это могут быть новые возможности, новые открыться двери могут быть. Больше, конечно, это связано, даже у некоторых кольцо может быть, я так бы вам сказала. Так, хорошо, давайте посмотрим, к чему это все приведет. Что постучится. Ну вот, пожалуйста, это любовь. Это вы можете. Но это карта, конечно, подвешенного состояния в любви, подвешенного состояния того, что вас к чему-то тянет, кому-то тянет, и из-за этого вы себя чувствуете все равно как-то не так. Ну, по кому-то вы будете опять переживать, так скажем. Может быть, встретите кармические опять какие-то отношения или что-то, или, может быть, вот этот человек появится в вашей жизни и вроде как бы с новым шансом, но нерешенные проблемы с его стороны не дадут вам спокойно жить, да, так скажем. Давайте совет для вас. Совет для вас связан с королем водной стихии. Это как бы он вас где-то, может быть, не отпускает. Этот человек, может быть, имеет какие-то тайны, скрывает что-то. Что, знаете, он скрывает то, что изменит вашу жизнь. Он идет с каким-то светом, с какой-то радостью, с финансами, может быть, с какими-то бумагами или договоренностями, но как бы карты показывают, что что-то откроется, то, что вам было непонятно относительно какого-то мужчины в вашей жизни. И это будет позитивное, что-то позитивное вам понравится. Так, давайте будем смотреть дальше. Следующая королева – это огненные стихии. Что стучит в ее дверь? Ой, сразу открыла, ну и что?
Хорошая карта новых возможностей. Знаете, если были какие-то сомнения, если что-то беспокоило, да, какие-то вот были беспокойства, возвращения по кругу ходили, это все уходит из вашей жизни, вам будет предоставлен новый шанс в любовных отношениях. Я здесь больше вижу любовные отношения. А если вот казенное что-то беспокоило, это все вы решите, отрубите. И новый шанс в любви. Новый шанс. Это может быть связано с какими-то финансовыми, судебными делами, с тем, с чувством справедливости. Ну, у всех по-разному, да, какие дела. И как будто бы здесь вот вы сейчас в подвешенном состоянии находитесь, связанные с финансовыми вопросами, но на пороге то, что вы это все решите и уберете все свои проблемы. Вот что я хочу сказать здесь. То, что, может быть, повторялось у вас в жизни, вы от этого будете освобождаться. Ну и к чему это все приведет? Тут тоже водный какой-то король выходит, но вы от него отвернулись, вернулись от того, что не хотите с ним где-то разговаривать. А куда вы идете? Идете к духовному чему-то, к иерофанту, который более зрелый, да, может быть, это мужчина, который более зрелый. Но также карты показывают, что вы не хотите каких-либо тайных отношений, вы хотите серьезных отношений, где ваши души будут вместе, где, ну, это может быть также как-то венчание, да, вот такого плана, то есть когда... Ну, я на эту тему обычно не говорю, я просто хочу сказать, что это вы придете к какому-то человеку, вы хотели бы быть с таким человеком, который бы серьезно к вам относился, который разделял такие же ценности, как и вы, серьезные. Если этот человек не подходит, то вы хотели бы другого. Он у вас будет, раз этот иерофант вышел. Давайте совет для вас. Совет для вас посмотреть где-то, может быть, в интернете, где-то издалека, да? Здесь расстояние, то есть где-то на расстоянии, может быть, куда-то съездить вам нужно, найдется такой человек для вас. Так, ну, или он уже есть. Ну, я думаю, тот, кому нужно, он поймет. Итак, следующая королева, королева воздушной стихии. Что стучит в ее дверь? Стучит в дверь новые направления. Дверь открыта, открыта к новому виду деятельности, возможно, и потихоньку наращивать монеты, да. То есть ваш профессионализм потихоньку будет нарабатываться. Вы от чего-то, может быть, воздерживались долгое время, но теперь решили действовать, и вы видите уже, куда вам идти. Замечательные карты. Карты показывают, что стучит кто-то из прошлого, может быть, любовь из прошлого. Ну, здесь очень хорошие карты. Что-то, то, что радовало вас в прошлом. Может быть, даже контакты какие-то прошлого, которые вам дадут деньги, дадут финансы. Ну и к чему все приведет? К переменам каким-то, с каким-то королем. Король у некоторых огненный, у некоторых женатый, у некоторых любой другой король, да, такой вот как бы огненной стихии, ну и все, что страстный, да, такой вот план. К новому уровню в любви. Это может быть к встрече с таким королем, к новому уровню. Совет для вас. Не переживать, новые шансы вас ждут. Вот так вот. Давайте еще одну королеву посмотрим. Королева земной стихии. Итак,
Кто стучит в дверь королевы земной стихии? Открылась карта. Карта двойки пентаклей, карта выбора. Отправиться куда-то, да, сразу вот у меня такое, не отправиться куда-то, закрыть что-то в своей жизни и отправиться в то место, где будет хорошо и спокойно. Убрать эмоции своей жизни. Поездка, я бы сказала, возможно, какая-то. Так, сейчас вестники любви. Король водной стихии. Король, ну вообще любовь, она толкает на принятие решений. Здесь выбор и здесь выбор. Карты показывают, что не знаете, какой выбор принять. Но вас кто-то толкает. Сами чувства вас толкают, что пора принимать какое-то решение. Ваше внутреннее, как это сказать, я, ну пускай будет я. Интуиция подсказывает, что нужно принимать, что вы хотели бы уже каких-то перемен в любви, не хотите ничего выбирать, но вас толкает на это уже внутреннее ваше «я». К чему это все приведет? Ну, это приведет к переменам, достаточно быстрым, возможно. Но вы почему-то все-таки еще настороженно будете относиться к переменам. Возможно, потому что привыкли чего-то ждать в своей жизни. Здесь карты показывают, что может быть то, что вы воспрянете духом. От того, что было оставлено какие-то чувства, да, любовь, может быть, осталась позади где-то, но вы оставите это все, вас ждет что-то новое, как будто эти перемены принесут что-то новое в вашу жизнь. Я не говорю прям ну, конкретно, что это любовь, еще сигнификаторов нет, но в энергиях карты показывают, что идут эти перемены, которые как, ну, как постучат в вашу дверь и скажут: вставай, скоро в твоей жизни будут хорошие перемены, да? Вот. Но прежде всего нужно освободиться еще от того, что держит. Возможно, вот это выбор, который не дает вам освободиться от чего-то и не дает новых возможностей в жизни. Итак, совет. Совет – это карта влюбленных. Поднимайтесь на более высокий уровень, уходите от всего, что вас держит. И тогда что? Давайте посмотрим. Тогда разрушатся все какие-то привязки, да. Но здесь разрушение все-таки в любви я вижу, да, с каким-то императором, может быть, что-то разрушится. Или разрушится и выведется на новый уровень, что интересно. Здесь борьба, опять-таки, да, какая-то, и карты показывают, что это все уйдет, вам будет предложен новый шанс, новый шанс с кем-то из прошлого, да, здесь. Может быть, вы задумаетесь о том, где вы были счастливы в прошлом, и туда пойдете. Но, в принципе, попозже уже идут более светлые перемены, пока вот такие вещи. Может быть, где-то в прошлом вы оставили свое какое-то, то, что вам нравилось, то, что вам приносило доход, но вы перестали этим заниматься, воздерживались, и вам будет представлен новый шанс развиваться в этом направлении. Вот, ну, как бы в профессиональной сфере здесь тоже карты намеки какие-то дают. Конкретного мужчины пока не вышло, но такие вот, как рыцарь чаш, могут присутствовать еще в вашей жизни. Вот такой вот расклад. Ставьте лайки, приходите на мой канал еще, подписывайтесь, пишите комментарии. И всего вам доброго. До новых встреч. До свидания.